Всем привет! Вы на канале Dasha Models, и сегодня я буду переделывать журнальную модель. И, к сожалению, не этот пазик, а Ладу Веста из журнальной серии от Де Агостини «Автолегенда. Наше время. Новое время». И в этом видео вы узнаете, почему мне не нравятся журнальные модели и как их аккуратно переделать в оригинальную модель, чтобы она была уникальной на вашей полке. Итак, поехали. И передо мной как раз вот эти три весты, которые я хочу сделать все не заводскими. К сожалению, это модели журнальных серий, точнее одной журнальной серии, и они выполнены не очень качественно. Мне очень не нравится, как тут сделана окраска в виде вот такого довольно зернистого металлика, что немножко искажает восприятие модели. И, соответственно, я буду их разбирать сейчас и перекрашивать. И в процессе окраски хочу сделать их каждую в разных вариантах. Гоночную весту, также другую гоночную весту, немного других спонсоров и другой класс, наверное, гоночного автомобиля. И также автомобиля Росгвардии. Я такие видела и в городе, и на выставках. Так что, мне кажется, будет довольно интересно посмотреть, как мне все это получится. И давайте приступать к разбору. А купить все необходимое для моделизма, и в том числе великолепные зеленые коврики от фирмы Мачете, вы можете в магазине «Модельная лавка». Там есть весь ассортимент бюджетных инструментов и красок фирмы Мачете. А применяя этот промокод на свой первый заказ, вы не только поддержите мой канал, но и получите скидку в 500 рублей. Ссылочка на магазин и промокод есть в описании к видео. Перед началом переделки автомобилей мне нужно их разобрать. И тут все относительно просто. Мне вначале предстоит отделить модель от подставки, потом открутить два винта на днище Лады. И в детстве я очень любила разбирать и собирать игрушечные машинки. И в процессе этой работы я прям словила чувство дежавю. В одном из выпусков новостей мира моделизма у меня проскользнула новость о выходе новой серии от Де Агостини. И называется она «Автолегенда. Новая эпоха на дорогах России». Название, конечно, спорное, но преемственность с предыдущей серией чувствуется. Ведь многие фанатели от прошлых автолегенд. И не мудрено, ведь интересно собирать то, что ты видишь или видел на дорогах или в дворах каждый день. В общем, автолегенды неплохо повлияли на развитие коллекционирования и моделизма в нашей стране. И, конечно, поздние выпуски были спорными. Там под видом советских автолегенд выходили модели польских, румынских и чешских автомобилей, а также концепт-каров и прочих, что отбило массового покупателя. Вот я и решила пособирать эту коллекцию, и меня, конечно же, привлекли прототипы. Лада Веста, седан Аурус, внедорожники УАЗ. И я боюсь, даже у АВД в составе их смоляных наборов вряд ли появятся эти модели. Ну а какая коллекция у любителей отечественного автопрома без Лады Веста, например? В журнальной серии было запланировано 100 выпусков, и, если честно, я не знаю, чем могли бы их они заполнить. Автопром России не такой богатый, как был у Советского Союза. Например, в серии было очень много Лад. Помимо Лады Весты скоро выходили и Нивы, потом Гранты, Приора, Калина, Лада Веста Универсал. И вот получается, что после 2 десятков Лад, десятка УАЗиков, пары моделей москвичей, и в выпусках, скорее всего, могли бы оказаться и популярные иномарки. Типа Hyundai Solaris, полоседан, Kia Rio и подобных. А вы как думаете? Напишите об этом в комментариях. А ну да, я еще и забыла про Родстер Крым и спорткар Lada Evolution. Ну а больше контента обо мне вне моделизма или неудачные дубли моей Ну а больше контента обо мне вне моделизма и неудачные мои эмоциональные дубли вы можете найти на моей страничке на Бусти. А также вы можете поддержать там мою работу. Ссылочка на Бусти есть в описании к видео. А также большое спасибо моим спонсорам, которые поддерживают меня через функцию спонсорства и на YouTube, и через ВК-донат, и в моей группе ВК. Ссылочка на группу также есть в описании. А в группе я публикую мои текущие стройки и также работы моих зрителей. Деталь салона вытаскивается довольно легко, и также мне нужно выдавить переднюю облицовку Весты и задние фонари. А вот со стеклами все не так просто. Они как будто заклепаны в корпус модели, и достать их довольно трудно. И тут я нашла для себя 2 варианта. Первый – это просто их откусить по контуру, но бокорезами до туда очень трудно добраться, особенно внутрь кузова. И благо у меня есть очень маленькие бокорезы, и их я называю детскими. А второй вариант добычи стекол – это нагреть место соприкосновения стекол с клепкой и таким образом разорвать соединение. И это довольно радикальный метод. И потребует он применения паяльника. Благо у меня есть удобный портативный паяльник от фирмы Works. С паяльником нужно работать особо осторожно. Так что если вы юный моделист, я вам рекомендую на помощь позвать взрослых. Даже считаю, что это обязательно.
А еще очень интересный момент в работе над этой моделью – это сдирание краски. И для этого я использую смывку краски в аэрозольном баллончике. Ее можно купить в любом строительном магазине. Но будьте внимательны, я очень не рекомендую применять это средство на пластиковых деталях. Корпус большинства таких моделей выполнен по технологии die-cast, то есть они металлические и они отлично дружат с этим средством. А пластик может просто раствориться при взаимодействии с ним. А сам процесс вспучивания краски довольно залипательный. Потом вспученную краску надо всего лишь убрать при помощи жесткой кисточки и промыть под струей воды. И вот это такая нехитрая технология. А после того, как корпус высох, это очень важно. Главное, чтобы на модели не осталось следов воды и тем более средства для смывки краски. Можно приступить к грунтованию модели. И тут я применяю аэрозольный грунт от фирмы «Звезда». 2 лады у меня будут в окрасе гоночной команды «Лада». Их фирменный цвет – это желтый. И отлично к этому цвету подойдут краски от фирмы Machete оттенка Icarus Yellow. Это такой икарусный желтый, который перекликается по гамме с вазовским желтым. То есть это такой теплый цвет, еще немножко он будет оранжевым, и мне как раз это и нужно. А 3 лада у меня будет военного назначения. И такие весты я видела в экспозиции выставок «Армия-22» и «Армия-2023». Правда, там были внедорожные весты в обвесе кросс, но я думаю, обычные весты тоже могут служить военной полиции. И отличным цветом для такой модели стал 4БО от фирмы Machete. Он как раз глянцевый, в общем, все, что нужно для такой модели. Во время ручных работ и мне надо окрасить рамы стекол в черный цвет. И тут мне снова поможет краска Machete, и на этот раз черного глянцевого цвета. Всего успело выйти 39 выпусков, и на этом серия закрылась, и тут немаловажную роль сыграли внешнеполитические события. А я напомню, что издательство De Agostini родом не из России. А сейчас выпуски журнальной серии вы можете купить с большой скидкой на официальном сайте или же с рук у перекупов. А в первом выпуске в серии идет модель Лады Весты, и я считаю, что этот автомобиль самый красивый в линейке Волжского автозавода, и одновременно он и очень смелый, особенно X-образные выштамповки. И примечательно, что на дне упаковки написано, что модель произведена по лицензии АвтоВАЗа и находится она на подставке. А подставка сама по себе – это довольно спорный момент. Смысла в подставке нет, если тут нет укрывающего бокса. И мне не очень нравится шрифт на подставке, но это вопрос вкуса. Черной смывкой я выделю небогатый рельеф Лады Весты. И тут надо выделить только дверные проемы, капот и багажник. А первое, что бросается в глаза, это, конечно же, цвет, наиболее яркий из всех окрасов Весты – желтый лайм. И можно сказать, что это такой рекламный цвет. Цвет немножко спорный на любителя, смотреть на него, конечно, очень приятно, но я бы не взяла в личное пользование машину такого цвета. В цвет китайцы попали однозначно, тут вопросов нет. Оттенок очень схожий, но мне кажется, немного крупноват пигмент блесток. Время декалей и на раллийной ладе их довольно много, и я снова столкнулась с не самым качественным исполнением этого дополнения. У меня было 2 комплекта декалей. Один лег практически идеально и попал в размер кузова, а производитель второго варианта декалей, видимо, либо не знает размеры настоящей Весты, либо же не знает размеров модели от De Agostini. В общем, есть жесткие непопадания по размерам, и это немножко раздражает. По геометрии модель в целом похожа на прототип, и когда смотришь на модель, сразу воссоздается образ Весты, а я считаю, это самое главное для модели. У модели, конечно же, есть свои недостатки, они свойственны всем журнальным сериям. А декали для военной Весты легли идеально, и для военной Весты мне нужно придумать люстру. Благо, от многочисленных служебных буханок у меня осталось много сирен и мигалок, и одну такую я тут и применю. Основание я окрашу серебрянкой, а саму сирену синим лаком от Tamiya. Также алюминиевым маркером от Machete я покрашу отражающие поверхности зеркала заднего вида. И, кстати, когда выходили первые автолегенды СССР, я видела, как в Ашане взрослые мужчины придирчиво разглядывали сквозь блистер модели, выбирая себе наименее бракованную модель. Это было довольно забавно. А получая модель по подписке, выбрать модель у вас не получится, и придется мириться со всеми недостатками конкретного образца. Я снова продолжаю говорить о том, чтобы выпуски журнальных серий выходили с набором деталей, чтобы моделисты смогли прикоснуться к таким знаковым прототипам. Ведь все равно модели попадают к китайским сборщикам, также в виде наборов для сборки. На меня почему-то который год никто не слышит. А у модели слишком большие колеса, на мой взгляд, и не очень пропорционально они выглядят и портят общее впечатление о модели. А вот буквы Лада на крышке багажника блеклые, их почти незаметно, и мне кажется, их надо было сделать слегка поконтрастнее.
А в целом у Дуэ Гостини модель удалась, и, конечно, она подкупает своим прототипом, ведь модели Весты редки и стоят они приличных денег. А журнальная модель позволяет обогатить свою коллекцию каждому желающему. И вот такое видео у меня получилось. И в этом видео, надеюсь, вы узнали, как из журнальной серии сделать свою уникальную модель. И при этом затратить не так уж и много усилий. И надеюсь, это видео вас вдохновило на ваши собственные стройки. До новых встреч. Пока-пока.